последнее время выступления народной артистки Ларисы Долиной все реже собирают полные залы, овации и букеты цветов, а некоторые выступления и вовсе отменяются. Причина этого довольно очевидна: продолжительное судебное разбирательство по поводу квартиры, которую Долина сначала продала за 112 миллионов рублей, а затем каким-то образом вернула себе. Несмотря на то, что Верховный суд в итоге определил победителя в споре, негативное впечатление у многих осталось, и часть аудитории заметно потеряла интерес к исполнительнице известного хита «Погода в доме». Чем же обернется эта ситуация для Ларисы Александровны в конечном итоге? Ответ на этот вопрос не так прост, как кажется на первый взгляд. Напомним, трудности для Долиной начались после судебного решения о сделке с квартирой. Недвижимость была возвращена артистке, однако покупательница, Полина Лурье, не получила компенсацию средств, затраченных на покупку. Суд постановил, что убытки следует взыскивать с мошенников, причастных к сделке. Лурье не согласилась с таким решением и обратилась в Верховный суд, который передал право собственности покупателю, а вопрос о выселении Долиной поручил решать Мосгорсуду. Казалось бы, после того, как высшая судебная инстанция вернула Полине квартиру, а Долина, по сути, осталась ни с чем, публика должна была проявить сочувствие к артистке или, по крайней мере, прекратить ее критиковать. Но этого не произошло. Сыграл роль интернет, который, как известно, помнит все. За время судебных разбирательств вскрылось множество неприятных фактов из прошлого певицы, которые невозможно забыть. Вспомнили и ее высокомерные высказывания в адрес сотрудников ГИБДД, и грубое отношение к журналистам, и сомнительные основания для получения грантов ее музыкальной академией. Поэтому решение Верховного суда большинство восприняло как справедливое, но отношение к Долиной не изменилось. В результате Лариса Долина столкнулась с отменами выступлений на концертах, частных вечеринках и других мероприятиях, являвшихся основным источником ее дохода. Первым тревожным сигналом стала отмена ее новогоднего выступления в московском ресторане «Кафе Пушкин». Вместо отмены самого мероприятия организаторы предпочли заменить Долину на другую артистку. Примечательно, что Лариса Александровна, по всей видимости, представлялась организатором настолько рискованной с точки зрения репутации, что даже Анжелика Варум, в конечном итоге заменившая ее, показалась более безопасной кандидатурой, несмотря на критику, которой в последнее время подвергается супруга Леонида Агутина. Удивительным фактом в этой ситуации с рестораном стал гонорар. Хотя многие предполагали, что звезды выступают не бесплатно, общественность была потрясена информацией о том, что Долина, не входящая в число самых востребованных исполнителей, должна была получить 10 миллионов рублей за 40-минутное выступление. Получается, что менее чем за час пения под фонограмму артистка могла заработать сумму, равную 10-летней зарплате обычного врача. В дальнейшем ситуация ухудшилась, и выступления Долиной стали отменяться одно за другим. Сначала сообщили об отмене всех 5 корпоративов, запланированных на новогодние праздники в Дубае, а затем отменили еще 6 выступлений в России. Дополнительным ударом для певицы стала отмена юбилейного концерта в Туле, запланированного на 4 января в честь ее 70-летия. Организаторы объяснили, что концертный зал ТК «Тула-Машзавод», рассчитанный на 724 места, был заполнен лишь наполовину, а часть билетов вернули, что сделало проведение мероприятия нерентабельным. Затем последовал неприятный инцидент на концерте Григория Лепса. 21 декабря в Москве проходили съемки концерта «Рождество с Григорием Лепсом», ведущей которого была Яна Чурикова. Это выступление должно было стать для Долиной первым после длительного перерыва. Расчеты певицы оказались не совсем верными. Поскольку это был сборный концерт, она понадеялась на то, что появление Долиной на афише не заставит зрителей возвращать билеты. Расчет казался беспроигрышным способом напомнить о себе. Однако Лариса Александровна недооценила уровень неприязни, которую она вызывает у публики. После исполнения песни «Бенгальские огни» и новогодних поздравлений, зал встретил ее выступление ледяной тишиной, разбавленной лишь редкими аплодисментами и свистом с задних рядов. Цветы артистки никто не преподнес. Униженная таким приемом, Долина поспешно удалилась за кулисы, сопровождаемая красноречивым молчанием. Единственной надеждой для народной артистки оставался сольный концерт, намеченный на 24 декабря в Москве. Это последнее ее выступление в текущем году, но и оно не вызвало ажиотажа. В день концерта зал был заполнен чуть больше, чем наполовину.
На площадке, рассчитанной на 92 зрителя, оставалось 45 свободных мест. Даже если удастся продать еще несколько билетов перед началом, это не изменит ситуацию, Долиной предстоит выступать перед полупустым залом. Возникает вопрос: если публика не проявляет интереса, а иногда и освистывает, зачем выходить на сцену и подвергать себя риску унижения? У экспертов шоу-бизнеса есть и объяснение. Певица выходит на сцену не ради реакции зрителей. Для нее публика – это масса, обязанная платить за возможность услышать ее уникальный голос. История с квартирой ничему ее не научила, для нее мы все еще плебеи. Долина выступает благодаря своим связям в индустрии. Реакция публики для нее не важна, главное – поддерживать отношения с влиятельными людьми. Вероятно, если бы Ларисе Александровне предложили выступить перед пустым залом, она бы согласилась. Неприятно быть проигнорированным, но это вторично. Свои неудачи певица списывает на то, что люди ее не понимают. Близкие к Долиной утверждают, что она не чувствует вины и не видит причин отказываться от выступлений. Когда есть уверенность в своей исключительности, мнение окружающих не имеет значения. По сведениям, полученным от источника Суворкина, артистка, используя связи, в том числе с экс-сотрудником украинских спецслужб, привела доходы от продажи недвижимости и личные сбережения за границу. Изначально планировалось конвертировать средства в криптовалюту, а затем распределить их по кипрским счетам, оформленным на подставных лиц. Предполагалось, что схема сработает безупречно, но произошел сбой. Возможно, певицу подвели ее же соотечественники или информация утекла раньше времени, в результате чего Долиной пришлось срочно придумывать неубедительное объяснение о мошенничестве. Согласно инсайдерским данным, недавно этот вопрос вновь стал актуальным. По информации из компетентных источников, перед заседанием Верховного суда Долиной напомнили о ее попытке негласно вывести активы из страны, что, по всей видимости, и повлияло на решение, неблагоприятное для народной артистки. Хотя инсайдерская информация не является неоспоримой истиной, она заставляет задуматься. В частности, она может пролить свет на загадку, как Лариса Долина, волевая и решительная женщина, могла стать жертвой мошенников, использовавших довольно простую схему обмана.